Вот это у нас... Короче, стуканул моторчик. Вот этот стук означает, что стуканул мотор. Шатун и вкладыш. Газель Штайр. Дорогое удовольствие. Наша команда профессионалов успешно выполняет сложные ремонты, применяя оптимальные решения для обеспечения надежности и длительного ресурса двигателей. Если вы хотите получать каждую неделю новые видео об особенностях ремонта двигателей и топливной аппаратуры на СЛК, подписывайтесь на наш канал.